Приветствую уважаемую аудиторию. Меня зовут соученик Роман Алексеевич. Я являюсь автором и основным и главным разработчиком проекта открытой складной системы у Вот. Ну, значит, в свой, в свой доклад я хочу посвятить новой версии так называемой. Продолжительной э, поддержки. То есть предыдущая версия была продолжительной поддержки 07, которая пережила э, скажем так, 8 обновлений и закончила свой как бы, цикл э, жизни 8 обновления. Вот. Следующая, о которой я сейчас пойдет речь, это является версия 08. Вот. Я вкратце хотел пробежаться по, по, не, по данному релизу, э, э, рассказать о самой. Э, об особенности данной версии, плюс упомянуть немного о новых решениях и функциях, которые появились после выхода версии 0.8.0. Вот. А, нужно отметить, что версия 0.8.0 вышла в апреле, поэтому уже прошло достаточно много времени, и много уже новых улучшений изменений накопилось. Ну, собственно, я быстренько проскочу, я думаю, я уже неоднократно тут об этом рассказывал, поэтому многие в курсе, что такое статус система уже. Наверное, изучить Вот. То есть расшифровывается это супервизор контроля Qusion, то есть системы диспетчерского сбора и диспетчерского контроля над данным. То есть фактически, если по-простому говорить, то есть системы для работы с данными в реальном времени и представления их в общем представления. Типовым применением системы является область исходы. Еще одна абривитура, это автоматизированная система управления техническим процессом. Вот. На данном слайде изображена ее структура. Нельзя сказать, что это как бы исчерпывающая структура, это можно так сказать типичная структура, она может расширяться как горизонтально, так и вертикально. Вот. Значит, OpenScape представляет из себя ядро, в рамках которого выполнены представлены под системы, но большая часть из которых является модулями. То есть все, что в принципе для области СУТП или вообще для области работы с данными в реальном времени, что можно расширять, оно расширяется модулями, соответственно, включая транспорт и транспортные протоколы, и базы данных, там, непосредственно сбор данных, архивирование и визуализацию. Вот. Ну то есть типовые цели и области применения, в общем-то, видно на этом слайде. Ну, нужно отметить немножко области применения. Значит, такое это АСУТБ, а потом нетипичные области. Но, опять же, поскольку это работа с данными в реальном времени, это система мониторинга или управления домой автоматики. Управляемая система, среда исполнения программирования логических контроллеров, построение динамических моделей имитаторов, имеется в виду под область а суток соответственно, Польша. Вот. На персональных компьютерах, серверах, кластерах и тому подобное для сбора э -э, там, информации непосредственно, которая там, там фигурирует. Ну, также более такие экзотические для данной области это erp статистика Нельзя сказать, что как бы, OpenScale выполняет эту функцию так, э -э, так красиво, как другие пакеты. Вот. Есть своя, конечно, специфика, но также эти области, в принципе, можно охватывать с помощью области. Вот. А, как... В предыдущем слайде было упомянуто, что это реализовано э, с модульными подсистемами. Благодаря тому, что модульными подсистемами являются транспорт и транспортные протоколы, кстати, вот, если немножко говорить, вспомнить предыдущий доклад, о котором только что шла речь, то вот как раз модульность транспортной подсистемы позволяет OpenSCA как раз вот это выполнять все, шоу, То, о чем была речь. То есть можно и в виде сервера, и в виде клиента, и распределенно это выстраивать любой этих путем, благодаря модульности и благодаря центральности Унификации это все управляется централизованно через э, общий интерфейс, то есть построил там можно построить сеть большую и управлять централизованной. Вот на данном слайде изображена как бы ну, наиболее представительной конфигурации, вот, то есть где там изображено, например, среда исполнения контроллера, сервис, старой системы, вот, станции оператора, И благодаря различному наполнению модулями мы получаем тот функционал, который нам нужен. Вот, собственно говоря, вот если вы вспомнили, доклад ZMQ, который меня, в принципе, заинтересовал. Я думаю, возможно, реализую еще, э, дополнительный модуль для использования этого транспорта, для повышения, например, скорости обмена с контролем, что иногда бывает тоже э, важным для э, области автоматизации. Значит, так, возможности, то есть и функции, то есть то, о чем немножко я упомянул, в данном случае это базы данных, транспорт. И, э, на данный момент реализована версия 0.8.0, реализована поддержка 5 типов баз данных, вот, 3 типа транспорта и самое большой, и самое насыщенное под систему это сбор данных, естественно, поскольку эта система работает с, э, с, с данными в реальном времени. Архивирование два модуля на базу данных и файловых по системы. пользовательские интерфейсы, которые в целом представлены веб-интерфейсами, построен ну, на основе веб технологии и на основе библиотеки QP4 в данном конкретном случае. Ну и специальные системы специальные, которые расширяют там, нетипичные э, расширения, получается. Э, на данный момент и конкретно версия 0.8.0 э, э, благодаря некоторой унификации и упрощению процедуры сборки на различных дистрибутивах э, представлена для э, в, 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 в рядах репозиторий и в виде пакетов э, для, для различных дистрибутивов. Вот. Да, в данном случае OpenSCAT версия 0.8.0 представлена в репозиториях официальных этапов Linux, э, именно CZEF T6, 5.1, вот. а пакеты собираются для множества других там, известных там, э, Linux-дистрибутивов, причем на данный момент уже появилась сборка и для Arch которые которая сюда еще не попала, хотя уже создана. Также есть сборки для мобильных платформ, в данном случае уже, как бы, может, не очень актуальные. вот, для нокиевских, то есть Моэма и МИГУ. Вот, для спецдистрибутивов, да, то есть для программирования логистического контроля и А спецдистрибутивы я остановлюсь чуть, чуть позже. В данном случае это интересное такое направление для OpenSCAD, вот то есть поднять, где разработчики поднимаются на уровень чуть выше для разворачивания э, полноценных решений для прощения. То есть когда предоставляется уже полноценный дистрибутив в виде живого диска, э, с помощью которого который можно загрузить, прямо сразу же в нем работать, можно поставить э, из него и там вот. вот. Ну, изменения о промышленном релизе на 8.0 я наверное, детализировать сейчас не буду, поскольку времени все равно не хватит. Но достаточно ну да. И по решениям тоже так немножко проскочу. То есть у нас OpenScala 08.0 и может быть раньше 0.07 было реализовано достаточно много предстоит. Ну, все познается в сравнении, но, в общем-то говоря, по нашим объемам достаточно много. То есть, а именно направление реализованы решением в направлении на полноценного динамического моделирования технологических процессов. В австралийских решениях достаточно активно конечно, используется, особенно на архитектуре ARM, которая в и официально заявлена как поддерживаемая уже полноценно. Ну и управление технологическими процессами на уровне программирования логических контроллеров, вот, ну, на мобильных устройствах, опять же, на Nokia в ну, думаю, в будущем планируется там поставить то для него сделать, Хотя это, ну, так, скорее как бы как престишн, а не сколько, как насущная потребность. Ну и первоочередное, собственно говоря, направление это формирование человека машинного интерфейса, то есть различные проекты по визуализации, по вот. Ну и по новым решениям, которые были реализованы. Тут я хотел немножко чуть подробнее снимать, здесь там меня, конечно, остается. Так, ну хорошо, значит, с апреля уже вышло по версии 0.8.0 продолжительной поддержки три обновления. Из них исправлено из них, в, в них исправлено 50 ошибок, из, из которых там есть кричи, критических, но ну, и ряд расширений. То есть уже, как версия э, на продолжительная поддержка поддержки, вкладывает свои названия и является вот, достаточно стабильной. Вот, и отслеживается, развивается, стабилизируется. Вот. Ну, в рамках этого, этого релиза было, э было создано, точнее, значительно переработано руководство по быстрому старту, а также э, сделано для него видеодополнение, что позволяет типа, э, понизить порог вхождения при использовании OpenSCADA как для специалистов именно в области СОТП, то есть программистов SCADA системы, так и, в общем-то, людей, которые просто хотят данные в реальном времени собрать и представить несколько лет в области там, автоматизации, например. Вот. И хотелось бы остановиться на дистрибутиве системы автоматизации. Вот. А для, для обеспечения, для упрощения процедуры разворачивания и, скажем так, ее унификации, был создан дистрибутив, который основан на, на Linux, конкретно это T6 в данном случае, и для него специальная команда разработчиков OpenSCADA была собрана ну, ТДЕ. То есть Trinity Desktop Environment это как бы наследник КДЕ версии 3. Вот. По, по, нашему мнению, ТДЕ или КДЕ 3 на данный момент, хотя и является уже как бы, предыдущей версией, но все же является, как бы, имеет ряд преимуществ, которые нужны для данной области. А именно низкая ресурсоемкость, при этом развитый интерфейс пользователя, который, в принципе, сейчас даже в реинкарнации TDE не уступает и современным, вот. Поэтому в какой-то степени он, он является и может быть даже превосходит уже XFCE, который позиционируется сейчас как наследник типичных рабочих интерфейсов, в общем -то. Вот. Ну, собственно говоря, именно для Linux а была собрана версия TDE 13 исправлено достаточно много ошибок, которые непосредственно разработчикам мешали и пользователям. И в данном случае создан такой дистрибутив, который представлен в виде а, дерева репозитория на сайте OpenSCADA, а также в виде живого диска, который можно поставить, загрузиться, посмотреть, его поставить и тому подобное. То есть выполнять любые В общем, на основе этого живого диска недавно был выполнен проект реализации системы диспетчеризации порога котла. Да, нельзя сказать, что этот проект является таким слишком интересным или показательным, но скорее даже как бы немножко отрицательный оттенок имеет, поскольку работа выполнялась на устаревшем оборудовании. Однако для OpenSCAD это являлось в какой-то степени вызовом, сможет ли она работать на оборудовании 2002 года, времен 2002 года. Вот. И благодаря опять же использованию TDE 3513, который в принципе нормально работает на оборудовании с оперативной памятью 128 МБ, был получен нормально, на э, сенсорной панели в ПК, в, ПК, в, ПК, в ПК 126 был получен полноценный э, рабочий интерфейс, у которого 64 мегабайта еще осталось для OpenSCAD, и он сейчас полноценно функционирует. Вот. В процессе работы опять же, над, при, над этим проектом был создан новый модуль э, на основе библиотеки Камеди. Я думаю, все, кто занимается в этой области, слышали о ней помощи. Э, Проект памяти нацелен на создание драйверов для, развития для, для... плат УСО услу... на шейных визах PCI, USB, PCMCI. Вот использ... Подключение этой библиотеки к расширило область оборудования, поддерживаемого оборудованием, соответственно, на оборудование, которое поддерживается этой библиотекой. Также в рамках последующего развития был расш... значительно расширен модуль icp вот. Ну, нужно сказать, что ICP-DAS известная фирма, которая занимается ну, обладает отличными позициями, собственно говоря, в области автоматизации, создает различные оборудования. Опять же, те же платы на ISA, шины, на PCI, модули на последовательные шины и тому подобное. Вот. Ну и опять же была вот эта расширена, а теперь этот модуль поддерживает значительно много оборудований, значительно больше оборудований. Вот. Ну, теперь может планом, значит, в дальнейшем OpenSCAD немножко уйдет в область, скажем так, отдаленную да, от автоматизации, то есть больше такую бытовую, то есть планируется реализация системы как раз биллинга, которая сейчас реализуется, и в общем-то работает пока, правда, не особо внимание не уделялось, но уже там она работает. Реализация системный умный дом там со своей спецификой, со своими устройствами, которые обычно дешевые на 1 в шине или тому подобное. Вот. Ну и впоследствии планируется расширение унификации круга коммерческих услуг, потому, потому как, я думаю, не для не для того, чтобы реализовывать специфические вещи, разработчику нужно это оборудование непосредственно. Например, реализация вот того же драйвера Common, о котором упоминалось ранее, вот, для него Возможность такая появилась только благодаря наличию платы. То есть, есть возможность это протестировать и проверить. Вот. Соответственно, например, если кому-то нужно какое-то такое оборудование, то оно, его поддержка может реализовываться только при его наличии. Но на данный момент, например, я думаю, может кто-то слышал, в Санкт-Петербурге есть фирма «Сигнетис», которая в области автоматизации, например, создает контроль SMH. Вот. И для него вот сейчас выполняется более глубокая адаптация Бондскада с заменой родного кружка. Вот. Ну і в дальнейшем в разработке планируется опять расширение області области даних, реалізація реализация функции визуально-пользовательских програм. <кхоже> Это уже дитя работает данным далеко. И адаптация к работе на альтернативную программу платформа. <кхоже> ну і в заключение. Хочется отметить, что в принципе именно интегрированная скала система OpenSCAD является развитой и готовой к использованию сложных системах автоматизации. Вот. и понятно, что в принципе подобные задачи, которые решают, в можно реализовать, например, там, э, используя просто Qt и тому подобное, но это именно как интегрированная уже собранная для под специализированной область решения. Вот. Ну, спасибо за внимание. Вот. Да, и еще... В конце заключение, да, ну, перед тем, как вопросы, хотел э... отметить, что в принципе есть какие-то части раздаточного материала, есть диски с тем же э, Linux, там на Т6 и с сборкой ТД3513, и вместе там и OpenScAD. То есть как раз для того, чтобы ознакомиться с OpenScAD вот, вживую. Вот. Поэтому, если кому нужно, можете подходить, я там предоставлю таким материалом. Спасибо за внимание. какую-нибудь плату, ну, достаточно подъемную, комите совместимую, чтобы можно было проиграться с оптимизацией. Предлагаю сразу в кулуары. То есть, э -э -э -э. Да, давайте, наверное, я, я Если подумаю. вопросы профессиональные, просто лучше да, сразу не на метод. Да, потому что обычно это оборудование, ну, в общем-то, достаточно дорастущее. Есть, конечно, варианты и, и дешевые, но... Думаю, может, сертификация это э, специфичная под заказчика, в общем -то говоря, работа. То есть, если заказчику это надо, это может заниматься такой сертификацией. В данном случае, поскольку такой как бы, заинтересованности у того же заказчика нет, своими силами мы сертификацию не проводим. Поскольку... Сертификация должна свой орган, да, я Я... Ну дело в том, что на Украине... не я, я понимаю. Но, на, например, на Украине у нас не было, э, как бы, если от фирмы не например, мы ставим свою систему автоматизации, если как у рассматривать, у нас никогда не было проблемы там, чтобы на каком-то предприятии там спрашивали сертификат какой-то там подобный. Поэтому есть сертификаты под специализированной области. Например, тоже АСКУЭ, то есть система коммерческого учета. Там да, там понятно, но тут нужен четкий рынок. Если этот рынок есть, что действительно он будет внедряться широко, тогда да, можно это сертифицировать. Просто пока этого как бы ну, особого желания нет. Ну как, как бы. А, ¿а, Нет, ну есть, конечно, я в сейчас в данном случае пробежал быстро, но в принципе там было перечислено решение, вот ну, как но, ну, раз. <с étstep> <с stukAS> это не ну промышленная эксплуатация полноценная, конечно. Спасибо. Пожалуйста. Вопрос такой. У вас Или нет, из Аграбдил, потому что я так понял, он, скорее всего, там уже э, ну, на, на, контроллерах ICP-20 или LP уже фактически ушел. Во всяком случае, в заказах я не видел. Вот. А OpenSCAD никаких проблем, туда он грузится, тот же LP-80, X81, это X86 на базе. Есть прошивка для него, туда грузится, сказал, там работает и и если для LP5141 делать, это ARM, так да, Это тоже без проблем мысли, но там нужно отметить, что это крайне плохое ARM окружение, Ну, Linux будет крайне плохое. Вот. Ну а так принципиально, оно там работает, в общем-то, да, и есть примеры. Еще вопросы есть? Да, вот. Есть. Ну, как бы, вы, если вы видели, вот в данном случае представим, полное модель то есть сами принципиально э, такие функции есть. Вопрос в том, что э, учебные заведения, пока во всяком случае в Украине особого интереса к этому не проявляли, то оно вроде нет. Вот. Хотя, опять же, что сложно просто мне как бы об этом не уведомляли. Просто я слышал, например, информацию уже через старые руки, например, тоже Шканты Мансийский там достаточно активно его э, там, используют в учебном процессе, назовем это так. Предлагаю поблагодарить докладчика.